Привет, друзья! В таком живописном лесном месте хочу рассказать вам про новые окарины, новые флейты, которые я не так давно сделал, настроил. Они такие разные, и очень хочется снять на них небольшой обзорчик. Видно даже по их внешнему виду, они и по размерам отличаются. Конечно, отличаются по тону, по настройке, вообще по настроению, которое они создают. Каждый инструмент что-то свое несет. И еще я дал им разные имена. Первая окарина, флейточка такая, она подлиннее. Она называется «Добрый гид». Послушаем, как она звучит. Все флейты очень ароматные, из хвойных пород. И вот, вот этот добрый кит так выглядит. Тут у него глазик. Ну, можно много всего в каждом инструменте увидеть, почувствовать. Тот человек, для которого флейта станет другом, обязательно изучит ее, научится играть. И это взаимодействие принесет много-много радости. Вторая флейта, чуть-чуть поменьше, у нее на одно отверстие больше, 6 отверстий. Она называется «Шепот вершин». Что тут еще сказать? Так хочется звучать на ней, на вершине горы. Ну, или в любом месте, где ты не звучишь, ощущаешь себя, как на вершине горы. И третья флейточка, она такой изысканной, немножечко изогнутой формы. Она словно зовет своей формой, своим звуком зовет в лес. И я назвал ее «Зов леса». Прислушаемся к зову леса.
как я и сказал, у каждой свое неповторимое звучание. Добрый кит, шепот вершин, зов леса. Вот когда-то они были просто сухими сучками, которые лежали в лесу. И, конечно, они просто бы сгнили, но вот теперь они здесь звучат. И, конечно, каждая из этих флейт найдет себе друга, подругу, того человека, с кем она будет путешествовать и создавать пространство, звучание вокруг этого человека, и все, кто будет слышать эти звуки, для них любое место, оно станет интереснее, глубже. Звуки флейты, звуки музыки, они нам раскрывают волшебство, которое всегда есть в нашем мире, всегда есть в нашей жизни, но музыка помогает его услышать, разглядеть, почувствовать и ощутить счастье и радость от этой жизни. Спасибо всем. Думаю, будут еще флейты. Даст Бог. И до новых встреч. Всем хорошего настроения, здоровья. Пока.